Здравствуйте, с вами доктор Саймон, ваш лечащий патологоанатом. Но сегодня мы поговорим о здоровье Земли. Но говорить об этом буду не я, а дизайнер одежды с 20-летним стажем и экоактивист Алена Крайкунова. Спасибо за такое прекрасное представление, доктор Саймон. Добрый день! Этим видео мы начинаем цикл лекций, которые посвящены sustainable fashion. Для того, чтобы узнать, что такое экологичная мода? Мы для начала должны разобраться, из чего же состоит в принципе производство одежды. Для того, чтобы узнать это лучше, мы разберем сам процесс производства на несколько основных этапов. Из каких же этапов состоит, собственно, производство одежды? Основных мы выделили пять. Это выращивание, собственно, материалов, да, из которых производят ткани. Второй этап. Это производство материалов. Третий этап ⁇ это пошив и изготовление одежды. Четвертый ⁇ продажа и, скажем, распространение одежды. И пятый этап ⁇ это утилизация готовой, уже ненужной одежды. Итак, давайте же подробно разберемся с каждым из этих этапов и узнаем, из чего они состоят. Почему мы считаем, что говорить об этой теме важно и нужно? Наверняка вы все уже слышали про экологичную моду, безотходное производство и все, что с этим связано. И наверняка многим из вас эта тема стоит уже поперек горла. Наша задача не заниматься шеймингом и не говорить вам о том, что плохо, что хорошо. Наша задача познакомить вас с индустрией производства одежды, рассказать вам, из чего она состоит и как каждый из нас может повлиять на тему перепроизводства и перепотребления и сделать нашу планету намного лучше. Друзья, оставайтесь с нами и следите за новыми выпусками нашего подкаста. Для этого подписывайтесь на наш канал, жмакайте колокольчик и оставляйте ваши комментарии. До новых встреч! Друзья, оставайтесь с нами, подписывайтесь на канал и следите за новыми выпусками нашего подкаста. Почему подкаста? Черт! Хорошо, ты уже пишешь? <свист> На каждом участке. Вот. И... О нет, это я куда-то забрала, не туда. да? И рассказать... А, мой гад! по мне ползает. <свист> Он мне прям в ухо залез. Фу! Это хорошо говорил, черт. Фу! Ой, фу! Жуки, муки,